Привет всем! Хочу рассказать немножко об этой какашке Mercedes ML 320. В общем, суть видео. У многих, наверное, вопрос возникал, что за стук такой. Так вот, в общем, не надо искать причину где-то в цепи, в гидрокомпенсаторах, во вкладышах. Это ни шатун, ни цепь, ни вкладыши, ни натяжитель, ни этот самый, ни успокоитель стучит, ничего либо другое. А стучат это поршня. Вот это мотор с этого Мерседеса с ML-ки. Его просто разорвало. И этот тоже скоро разорвет. Вот. Разорвет, куплю хороший мотор. Не разорвет, зиму отъезжу. Сейчас зима уже скоро, осень. Зиму отъезжу, если живой останется, и гильзану его. Шлифану коленвал на нем. Поставлю в новый вкладыш. Гильзы сейчас продаются. То есть, хоть и мотор идет не гильзованный с завода, но гильзы продают, то есть уже, ну, дабы самопал не лепить, самим там не перетачивать с каких-то там уазовских или еще что-то. Уже эту тему подхватили. Там, не знаю, китайцы, не китайцы, какие-то корпоративные там компании, короче, делают гильзы готовые. Купил и поставил, короче, сразу на этот мотор М112. Вот 3,2 объем. Здесь, короче, вот задиры. Вот где поршни еще целые остались. В общем, там задиры страшные. Плохо видно. Но суть того, что задиры, это стук из-за задиров. Поршня болтаются в гильзах. И вот этот стук издается такой характерный. Результат, конечно, что вы видите сейчас на видео, это не от того, что прям конкретно, что вот просто стучали они, да, и вот так вот все произошло. Нет, не из-за того, что там масла не было или еще что-то. Хотя он масложор, конечно, масло жрет ведрами. Вообще сам по себе этот мотор, ему свойственно жрать масло. Но когда он начинает болтаться поршня, он еще больше начинает жрать масло. Но дело в том, что мотор этот работал на газу, а при болтающейся поршневой на газу ездить категорически вообще никак нельзя. В принципе, вот так вот и произошло, что компрессия была слабая, и, видать, каким-то образом сдетонировал мотор на газу. Его просто разорвало. Он просто взорвался. Ничего не предвещало беды, как говорится. Там не горела лампочка давления, там у него не пищал он, ничего. Тупо
такой вот как гидроудар. И все, вот с этой стороны сейчас, блин, села зарядка, запись с телефона. Хотел показать там, в общем, где устанавливается впускной коллектор, где балансировочный вал, вот прям над балансировочным валом часть блока, вот трещина, короче, пополам и кусок выломанный. То есть первое, что рвануло в этом двигателе. Вот такой вот результат. Опять же повторюсь, результат не от того, что двигатель с таким бряком ездил, а от того, что использовали с таким бряком на газу. Вот, на бензине такого как бы произойти маловероятно. Ну,